Проходя по Бауманской улице в Москве, вы обязательно заметите трехъярусную надвратную колокольню, которая была построена в 1915 году по проекту архитектора Николая Благовещенского. В XIX-XX веках там же на Бауманской, в прошлом немецкой улице, находился двор купцов Карасевых с двухэтажным домом, где ими была устроена тайная церковь во имя святой великомученицы Екатерины. После объявления веротерпимости старообрядец, купец второй гильдии Иван Иванович Карасев выстроил эту трехъярусную красавицу-колокольню с проездными воротами. С приходом советской власти его дом был национализирован. Церковь закрыли и снесли. Колокола с колокольни были сняты. В 1979 году снесли и особняк Карасева. К сожалению, сегодня колокольня стремительно разрушается.